Я пришел на варианте голосования. Там 30 видео. Вот спрашивали, сейчас мне вообще сказали, что он ее босиком от матки телеги забрал, всю дорогу до дома жена убила, и дома топором и по башке забыл ёбнуть. Это мне Настя сказал, что топором ёбнуть. Это пистолет дочки. Он сказал так, я его на остановке видела, в субботу я приезжала домой. А я не продаю, не беру, а я буду себе сразу снимаю. Я хотела телефон положить, а мама работает, а я куда спала, а сам можно там не раз ходит через это.
может быть, как-то вот после Пасхи, как побежал, приехала на Павлову в большом городе, смотреть, где я там не знала, что на очень организации, на очень красном положении, там а я Ольга у нас. Нельзя говорить. Так спасать я. Я буду, когда пойдет. Говорят, как воевать. Где? А где воевать там? Зубак воевать. Все, пошел там. И мороженое.
здоровый. Нифига себе новости. Первый раз слышал тебя. Я смотрю, Там же не будет. Знаешь, А это выписали немецкие, я задал свой она он сейчас там живет, но я не знаю, где, только я не знаю, он, наверное, может, он на вас где-то. Что ему здесь ее уж давно вот вам сезон, а вы вам некоторые даже не знают даже обувь, самое, а эти какие-то самолеты. Я думаю,
Давай, Костя, привет. Ага. Давай.